В Московской области сегодня прошел выпуск слушателей программы «Наставничество-2019», в рамках которой опытом делятся победители и финалисты конкурса «Лидеры России». Они помогают своим подопечным развивать профессиональные и личностные навыки. Программа стартовала почти 2 года назад. За это время к ней присоединились сотни молодых специалистов. Это участники проектов президентской платформы «Россия – страна возможностей». У этой программы достаточно амбициозные цели возродить наставничество на всей территории России, для того, чтобы каждый человек имел возможность на пути самореализации получить поддержку более опытных людей, которые их поддержат на этом пути.